Мороз. Дамир, кричи. Дед Мороз. О, Дед Морозик к нам пришел. Подарочки принес. О, меня звал. Он. Я, все звали тебя. Все детки, которые здесь сидят. Сладкие конфетки. Я вам подарки принес. Я тоже люблю подарочки. Давай, дари, Дед Мороз, подарки. Мне первому. А вот Дед Морозик еще. Привет, Дед Мороз. Хо-хо-хо. Ясный нос. Ху-ху-ху. Там тебя показывают, да? Сейчас Дед Мороз ворует подарки. Дед Мороз пришел без своих подарков, да? Да. О, давай, давай. Ха-ха-ха. А, Дед Морозик. Подарочки хорошие принес, да, Дед Мороз? Молодец, Дед Мороз. Красный нос. Да, Дамирчик, пойдем к Деду Морозу. Поприветствуем, поздоровимся с Дедушкой Морозом. Вон еще Дед Мороз большой. Артур Мороз. Молодец, молодец, Дамирчик. Стихотворение рассказал. Старый Дед Мороз. Тебе же стихотворение рассказали. Ну, значит, что нужно? Подарить, да, подарочек. Это чай сейчас дети по лбу настучат. Я там Дед Мороз. Это Дед Мороз. Пойдем в зеркало посмотрим. Он ту шапку хочет. Там все хорошо. Борода не нравится. Ну что ты там положил? Дай, сейчас я тебе. Я сказала конфеты. Накидаем. Раков там, креветок. Ой, Дед Морозик. Красный носик. А тычик. Что такое? Шапочку потерял, да? Одевай шапочку. Давай оденем шапочку. Вот молодец, одел шапочку. Вот. Вот так вот будет, вот все. Хорошо. Молодец. Рассказал стихотворение Дедушке Морозу. Ну, он уже, видишь, стишочек рассказал. У меня предсценовое этот видео. Самое интересное. Снимай трусы, Дед Мороз. Дед Мороз, дайте ему тоже подарок, а? Что-то он хочет. Маленького Дед Морозика. На, вот твой мешок. На. Мешочек потерял. Большой Мороз потерял мешочек. Давай, Назар, я стихотворение рассказываю. Дед Мороза, а Дед Мороза стишок, да? У него свои подарки, он плевать хотел на стишки твои. Подожди, Дед Мороз, красный нос. Сам подарок. Назар, нормально, ну-ка сдавай, дари. Че сейчас, Дед Мороз? Сейчас ты отсюда... Не красный нос, а синий нос уйдешь. Стихотворение. Стихотворение. Ну, песню, танец тогда. Вот маленький. Алия говорит. В этом году она себя плохо вела. Ой, спасибо.
Маленький Дед Мороз хороший. Нетребовательный, да? Сразу раздает подарочки. О, Дамир, ты кто, гномик? Красивый гномик. Спасибо. Дамир, вставай с Назаром вместе. Лукоморье, дуб зеленый. Здравствуй, Дедушка Мороз. Борода из ваты. Ты подарки нам принес? Старичок горбатый. Принес? Все, спасибо. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Летом стройная, зеленая была. Где пела песенки? Си елочка, бай-бай, мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Слишком серенький под елочкой скакал. Сердитый волк. Да, Мир! Ты же Дедушка Мороз! Хватит в телефоне сидеть. Давай, дари нам подарки. Все, дубль два. Давай, мы хотим подарки! У тебя был шанс. Давай назад. Да, Мир! Требуй до конца, ты Дед Мороз 90-х. Отжимать должен по полной. Помню, понимаешь? Песню тогда. Песню. Давай начнешь допивать. Давай английскую ты напой, Назар. Пусть допивает. Интересно. Расскажите. Пока не расскажешь, он уже не отстанет. Спи, елочка, бай-бай, мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк сердитый, волк рысцою пробегал. Порою волк сердитый, волк рысцою пробегал. Везет лошадка дровенький, на дровнях мужичок. Срубил нашу елочку под самый корешок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Теперь ты здесь нарядная, на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. Ура! Теперь ты нам троим подарить. О, спасибо, Дедушка Мороз. Ты мой солнышко, мой гномик. А брюхо? Ты гномик? Чё, а ты еще гномик? Ой, вот он гномик, ты же Дедушка Мороз гномик. Танцует, молодец. Танцует. Тин-та-ти-та-ти-та-тан, ти-та-ти-ти-та-тан. После шоколадки сладенький. Зарядился. Да. Давайте втроем, встаньте сюда, будем фотографироваться. Давай. Вставайте сюда. Сюда, возле елочки, вставайте. Вставайте. Ой, Дед Мороз без штанов. А вот же штаны есть, на. Чем мы сняли-то? Дед Мороза раздели цыгане. О, классные штаны. Классные штаны, Назар, Дед Мороз. Ёлочка, гори! Сейчас, ёлочка должна же гореть же у нас. А, чё? Артур, вот так оденем, ладно? Вот так, стой, хорошо? Сейчас чик-чик будем делать. Чик-чик! Рука не пролезет сейчас.
туда провози, знаешь, только не провози. Ой, дай я сама. О, все. А то, Тамир, назад. Тамир, сюда, смотри. Еху! Стой там! Стой, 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 стой. Стой там. Давайте. Раз, два, три. Ёлочка, гори. Вы мои гномики, вы мои дедушки мои. А за другими натуры тоже. Солнышки мои. Вот у нас продолжение банкета. Все, вчера был большой Дедушка Мороз, сегодня у нас три маленьких Дедушки Мороза. Заменяет одного большого. Дамир, что-то цыганский Дед Мороз какой-то. Спасибо. Да, Назарчик. Сегодня банкет у Латучика. Дед, ты мне не дарил. Что? Ты мне должен подарить. Стих? Все, стих рассказывай. Все, все, не морозься. Я чуть-чуть взял-то сегодня. Чуть-чуть взял-то, Дед Мороз. Там тут тебя еще много. Что там у тебя? Давай, ладно. Все, поделились, все поровну. Да, туда мешок открой, я попаду. Туда подальше отходи. Назар. Назар. Мешок открой, Назарчик. Спасибо, Дед Мороз. Открой мешок, Назар, я туда попаду. Подарочек. Дед Морозом быть хорошо или наоборот? Наоборот. Наоборот? Дед Назар там много стишков знает, поэтому не боится Дед Мороза. Да, Назар? А что ты нас не предупредил? Назар и танцы знает, да, Назар? С Новым годом. А, ух ты ж, киндер какой красивый.